Поела, приняла грязевую ванну, душ, а теперь можно и похрапеть. Вот так вот сладко отдыхается в болоте. Даже с храпотком. Кайфули, еще какие кайфули. Посмотри, какой булыжник выкопали, что теперь самим в ямку не лечь. Да, все накопали опять камней. Все кругом камни, да, конечно. Козы, по крайней мере, не приходили еще. Вот все у этого водоемчика тут. Ой, об тебя она села попой на тебя, да? Ой, вот так. Вот. Еще, говорит, раз сяду. Еще, говорит, раз присяду на тебя, чтобы не так кайфово было. А что, девочки? Ой, какое блаженство-то, девочки, да? И погулять-то можно. Нет, я тебя не буду трогать, ты такая ужасная. Вот так вот умеем. Что рот открыла? Жарко? Ой, меня с вами, девки, съели всю. Всю съели. О, козы идут. Козы идут с гулянки. Всех кусают. Вот так все завалились. Все отдыхают после сытного завтрака, обеда. Что, шаплята выскочила? Ой, шаплята выскочила из носа. Все домой. Все домой. Всех кусают. Все, и козы прибежали, овцы прибежали. Вот так, пулей домой. Давай пузырик наш. Пузыреночек, а, пузыреночек, милушка-то мой пузырик. Да? Кого ждем, милочка? Давайте, девочки, давайте, заходите все, бежите домой. Иди, милушка, я не буду тебя оглаживать полчаса тут. Стой, Ягоза, давай домой идите. Чего, Нюша, тебя подняли, да? Освобождай ванну. Много желающих. Разбудили. Да, разбудили. Много желающих на эту ванну. Куда идем? Пятачок. Грязный пятачок. Фу, да, фу. Все извозились, да, фу. Не поймешь, которая рыжая, которая белая. Да. А? Белоснежка. Немножко защитили себя от этих тварей, хотя бы чуть-чуть. О, крапивину. Пум-пум-пум. Да, и не жжется, а мы в руки взять не можем. А у них рот принимает. Ну ладно. Все, просили Нюшек, показала Нюшек. Эй, Нюшка, не буду, нет, не подходи, не буду гладить. Не буду гладить.